Анька. Но никто не пишет. Сделай на ноутбуке сделай. Сейчас. В эфире 4, но все молчат. Или, может быть, у нас не появляются. Что быть видно? Скорее всего, у нас не появляются. Не может быть, чтобы 7 человек было в эфире, никто ничего не писал. Не может быть, чтобы 7 человек было в эфире, никто ничего не писал. Доброго вечера. Не может быть, чтобы 7 человек было в эфире, никто ничего не писал. Добрый вечер, Ира. Видно там все. На ноутбук сделай. Ноутбук включит. Здравствуй, Лянка. И говори громче. Ты же хотел мне наушники принести. Не могу. Дела? Ира, ну ничего, нормальные дела. Погода хорошая сегодня была. Хорошо. Жарко даже. Хотя я целый день из комнаты не вылезала, в принципе, так и не поняла, какая она была. Сейчас подключу наушники. Комментариев нет. Да, они пишут, здесь видно. Добрый вечер, уютный. Ну, значит, мне написали в комментарии, что дословно сейчас не смогу сказать. Ну, насчет того, что вот мы покрыты, вы скрываете свою красоту. Ну, имеется в виду чечены и ингуши, там так и было сказано. Ну, наверное, скорее всего, чечены и Ингушетия. Ну, так она сказала, чечены и Ингушетия. Почему вы какие-то... Ну, я не могу точно, не помню эту фразу. Ну, почему в косынке все прячете, рожаете много детей, делаете такие застолья, такие расходы. Так, Ханифа, Германия, ассаламу алейкум, друзья. Добрый вечер. Алейкум ассалам, вам добрый вечер. Вот хотелось бы просто об этом сказать. Я, конечно, ответила этому человеку, ну, высказала свое мнение. Во-первых, никто, ну, я не знаю, вы, кто у меня в эфире, если есть чеченки и ингуши, вы мне тоже, может быть, поддержите или опять скажете, что я не права. Но я ей ответила, что никто нас не принуждает не покрываться, не принуждает рожать детей, не принуждает, в принципе, даже и молиться. Я так ей написала, что мы, тем более сейчас, мы образованный народ,
Так, кому какой? Да ладно, кому какое дело, это просто неграмотные люди, не имеют уважения к другим религиям и законам. Ну да, а, никто нас не принуждает, мы уже цивилизованные и образованные люди и знаем все, что знают уже и другие, что, по идее, и знаем давно. Шахида, привет, Шахида, добрый вечер. А, И рожаем только потому, что нам это надо, что мы хотим. Никто никого ни к чему не принуждает. Ни к косынке, ни к родам детей, ни к всяким обычаям, ни даже к этому же. Даже делать намаз никто никого не принуждает. Это просто мы рождаемся в этом. Ассаламу алейкум, привет из Турции. Вам тоже валейкум ассалам. Спасибо, что вы с нами. И поэтому я ей написала, не надо лезть. Это, ну, у русских такая поговорка есть, не надо лезть в чужой монастырь со своим уставом. Я ей так и написала об этом. А, Мы же, в принципе, не обсуждаем, не осуждаем, не спрашиваем, почему у вас мало детей, почему вы покрыты, почему вы не покрыты. И, по-моему, не стоит с этим лезть кому-то. Любой человек знает, сколько ему рожать, что ему делать и как ему делать. Так, ой, какая ты красивая, Машала, люблю твой голос. Спасибо, Шахида. Спасибо, классно выглядишь. Спасибо, Шахидочка. Мгм. Так, там кто-то мне пишет, что не появляется она. Я у нее. Что? Ну, не может она ко мне подключиться Где это пишется? в телефоне. Надо, Твой телефон? да, мой телефон, в WhatsApp нужно войти. Как это без... Зайди в твой WhatsApp, Так, терминал, откуда? ну, покрыться надо. Вы знаете, к этому я пришла очень поздно. Я, ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Поздравляю с монетизацией. Спасибо большое, Шахида. Я по нации ингушка. Но, в принципе, я и так одевала косынку полностью закрытой, у меня не было видно ни одного волоса. А, И платье всегда у меня было длинное, и рукава были тоже длинные. Единственное, что я не завязывалась вот так. Ну, была видна небольшая часть моей шеи просто. А так, в принципе, я не носила ничего короткого, я не носила, не была без косынки. Не рожают не только кавказские женщины, американские женщины тоже имеют как минимум 5 детей. Сейчас в русских семьях тоже по 8 деток. Сколько блогеров, даже девушек с детками. Ну да, и я это тоже говорю. В принципе, да, девочки рожают. Сколько им надо, сколько рожают. Ну, в смысле, сколько надо, столько рожают. Сколько им Аллах дает, столько и рожаем, конечно. Это, в принципе, не от нас зависит. Ясет, Ингушка, добрый вечер, Лила, и всем остальным. Сердик Хелма, Лила, рада видеть тебя снова. Как ты там, твоя мама? Нет, как там твоя мама? Алхамдулилла, маме уже лучше. Ясет, Шунахайл, Сердик, добрый вечер. А, Хорошо, если честно, уже тьфу-тьфу. Машаллах, маме лучше. Мне как-то сказали, что не надо говорить тьфу, но у меня это в привычке. Наш народ, так, наоборот, наш народ стал рожать меньше детей, раньше как минимум было 10. Да, в действительности раньше наши мамы рожали по 10, и по 12, и по 13 детей, это было в порядке вещей. По идее у нас, ну и чеченцев, конечно, намного больше, чем ингушей, но ингушей и так мало, и рождаемость маленькая, и смертность, в принципе, тоже очень большая. От того, что мы родили, это только плюс для нас. Мне не кажется, любая женщина, любой мужчина знает, что ему делать. Она еще мне писала, что подвергаете такой опасности, рожая столько детей.
Ладно, кулинарный влог. Добрый вечер, добрый вечер. Так, если ингушка это радует, да, бахрахель, диарезхо, баркал, у всех, у кого они есть, тоже пусть живут долго. Ну, мамы, она имеет в виду, чтобы долго жила моя мама. Пусть живут все мамы долго, у кого они есть. И жалко, у кого их нет, если честно. И она мне написала, почему вы подвергаете себя опасности, рожая столько детей. Ну и я ответила, почему мы себя подвергаем опасности. У нас опасность прям можно выходить из дома и слететь с ступенек, умереть. Можно переходить дорогу, и тебя машина сбивает. В любом месте есть опасность, в любом месте, где тебе суждено, ты умрешь и погибнешь. Так что от того, что мы рожаем, практически никакой опасности в этом, сверхопасности в этом нету. Ну, вот так вот эту тему мы развернули. А так, друзья, кому что интересно, спрашивайте, я буду отвечать. Так, Киса Чечня, доброй ночи, Лила, как вы, как дела? Спасибо, добрый вечер, Киса. Ничего, нормально. Алхамдулилlah, как у вас у всех там? Бабуля с внучкой, привет, Лила. Ой, как давно я уже забыла про вас, если честно. Что-то у меня вы в ленте не появляетесь. Добрый вечер. Как у всех у вас, девочки, дела? Так, кто вы по образованию? Вы удивитесь, у меня незаконченное образование практически. Так, Лиана Гаврилова, ты всегда ходила с покрытой головой? С покрытой головой, да. Просто, ну, вот так вот не завязывала платок. А так, ну, всегда сказать это неправда будет. После замужества одела. До замужества я не ходила, не была в косынке, если честно. Так иногда как какую полосочку одевала, а так нет, не покрывалась. А после замужества все, не было видно ни одного волоса. Одевала большую косынку. Так, город Назрань недалеко от нас, недалеко, минут 15 на маршрутке. Так, ассаламу алейкум всем. Аза Алисаева, добрый вечер. Лила, вы очень обаятельная женщина. И зачем это обсуждать? У каждого народа свои обычаи и традиции. Ну и я об этом говорю. Добрый вечер. Спасибо, что присоединились ко мне. Уют в доме. Амин. Ясет Ингушка, что за опасность от того, что рожать детей? Это наоборот, баркат, и с каждым рождением ребенка женщина становится краше. Конечно. Киса Чечня, все хорошо, Лила, я очень рада тебя видеть. Спасибо. Я рада, что ты зашла на мой канал и нашла время написать мне что-то. Спасибо, Киса, большое. Ну, это второе такое сообщение, более, ну, как вам сказать, ну, неприятно. Ну, так больше у меня не было никаких комментариев, чтобы что-то мне такое сказали. Все хорошо, я очень тебя рада видеть. Так. Бабуля с внучкой Лила, ты очень мудрая и добрая. Да ладно, какая я мудрая. Мудрости. До мудрости еще много чего надо. Иногда и такую глупость сделаю, что, по идее, мудростью не пахнет. Я уже отвыкла, давно не выходила в эфир. В доме. Если здоровье не позволяет, никто не рожает угрозой для себя. Вот я, например, в четвертом не думаю, так как боюсь четвертого кесарева. Все смотрят на свое здоровье. Если грозит опасность, никто из нас не родит. Ну да, я тоже так считаю. Так, как вы решились на открытие канала? Ассаламу алейкум, Чечня, Дойчланд. Как я решилась на открытие канала? Да я как-то пришла к этому очень, не знаю, как-то спонтанно, если честно.
Я никогда в "Ютубе" не смотрела семейные ролики, ни фильмы, ничего. Единственное, что я смотрела в "Ютубе", делала запрос просто потому, что мне нужно. Например, хочу что-то приготовить, запрашивала то, что мне нужно. Из того, что выскакивало, смотрела более продвинутые, смотрела, как комментируют, и брала на заметку то блюдо, которое мне нужно, например. Или, например, по огороду мне что-то нужно. Опять я захожу, делаю запрос, и все. Ни под кого не была практически подписана. Тем более никому не лайкала, никому комментарий не писала. То, что мне нужно было там, или выписывала, или сохраняла, и все. Ну, как-то вот, знаете, зимой, а, я же не работала, зимой ничего у меня не было, и хозяйство практически только одноровым, не цеплять ничего. М, я про Индию. Было скучно, и я как-то начала листать в "Ютубе", просто так пролистывала. Ну, не знаю, что-то искала, наверное, и наткнулась, я точно не могу сказать, или на Хадижу, или на Кису. Вот именно один из них, их каналов, но не помню, который из них. А, ну, они, в принципе, они выскочили обе сразу, получается, потому что, одна выскочила, вторая уже, м, автоматом в рекомендуемых. И начала потихонечку просматривать ихние каналы. Я скажу честно, первое время меня, в принципе, не очень-то заинтересовало. А потом они же все-таки, в принципе, это и для нас, для молодых блогеров, тоже урок. Зухра Богатырева, добрый вечер. Лейла, добрый вечер. Лейла Баркинхоева, тоже добрый вечер. И они все-таки нет-нет, да, выскакивали у меня в ленте, и хочешь не хочешь, я их начала просматривать. Но потом как-то заинтересовалась. А задумки показать, ну, когда-то, когда у меня были красивые огороды, сады, это все у меня было еще тогда. Дядя моего мужа, старший дядя моего мужа, когда к нам приезжал, сразу же, не заходя в дом, ходил в огород, смотрел там, что там у нас происходит. И всегда говорил, надо было бы вызвать телевидение, чтобы вот это все показать. Задумки что-то показать, это все у меня было. На Кису, я помню, вы мне написали и спросили совета. Да, но до совета я вас еще долго смотрела, Киса, просто. До того, чтобы спрашивать совета, я очень долго вас еще, ну, очень долго. Я смотрела месяца 2-3, наверное, просматривала ваши ролики. Так, супер, Лентяйка, всем добрый вечер. Джабраил Индию, я запустил волну. Какую волну ты запустил? Кошка в ящике. 3 подряд. М? Комментарии кошки в ящике 3 подряд. Кошки в ящике? Да. И что это значит? Ну, поэтому говорит, я запустил волну. Все повторили. А? Все повторили, поэтому он говорит, запустил А, волну. ну я еще, как всегда говорю, я еще чайник в этих во всех вопросах. Вы меня извините, конечно. Ну и потом я действительно спросила Кису, стоит ли. Я много снимала, не говоря ничего своим детям, что я снимаю. Так, Елизавета Келлигова. Ну, какая же вы красивая. Я сейчас действительно подумаю, что я красивая. Снимала и удаляла практически. Не говорила, что даже снимаю своим детям. А потом как-то действительно спросила Кису, потом за Кисой спросила Хадижу. И они обе меня поддержали, сказали, почему бы и нет, снимай, делай. Если Ингушка сын рядом, привет ему, да, он сидит тут у меня на подхвате. Ну и вот так вот я запустила первый ролик про огород. А, так, Кадзеев Сергей Михаил. Сергей Хорошина. Но, если честно, боялась, что мой второй сын не разрешит этим заниматься. И некоторое время от него скрывала то, что у меня канал. Но он меня тоже поддержал. Так, Алихан Хамхоев, ассаламу алейкум, из Сан-Франциско. Ва алейкум ассалам. Так. В нашей стране популярна корейская кухня, среднеазиатская, турецкая. В вашей стране, в нашей стране. Так, если Ингушка, сын, покажись чуток. Иди показывайся. Нет. Зухра Богатырева очень красивая, добрая, самая лучшая. Спасибо большое, Зухра.
Так, ну в нашей стране. В стране имеется в виду в России. У нас-то не страна, у нас маленькая республика. М, Ну, по идее, сейчас именно в нашей республике популярно практически уже все. Есть и азиатская кухня, есть и японская кухня, и турецкая. Вы знаете, даже турецкая сейчас вообще идет как-то, как сказать сейчас, как это говорится молодежи, в тренде. Нохчи 95, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Так, Кадзоя, кто там на связи? Ибраш, покажись, кто из твоих друзей? Кто-то из твоих. Я показываться не буду, хоть просите, как хотите. Ой, можно подумать тебя просить. Сейчас скажу и покажешься. Ну, давай посмотрим. Супер лентяйка. Мы чуть видели на видео, сынка, красавчик. А ты, наверное, боишься, что тебя сглазят. Эсет, Ингушка и Брашка, значит, просим. Тебя просят. И что, ты откажешь взрослой женщине? Так. Нам как-то вот я же когда работала, приносили вот именно я насчет еды, турецкие вот эти разные выпечки, мне очень понравились. Но сама в это кафе я как-то не ходила. Ладно, кулинарный влог просим. Гучвал, гянь, гучвал. Так, ну, походу, мне надо уходить, а тебя сюда за стол сажать. Алихан Хамхоев, оставьте пацана в покое. Так, Алихан Хамхоев. Интересно, который Алихан Хамхоев? Ты не в курсе, кто он? Алихан Хамхоев, напиши, откуда ты и кто. Он как Висхан Киса, Чечня, да. Он как-то написали, что да, действительно, если показался, я его, ну, попался мне в кадр. Не хотел, чтобы я его даже выпускала, но я его не стала слушать. Мужчины в вашей культуре помогают на кухне, готовят или это считается женским занятием? Нет, практически не помогают, не готовят, да, считают, что это женское занятие. Я ингуш из Сан-Франциско не знакомы. Ну, извините. Я почему спрашиваю, потому что я сама Хамхоева, девичья фамилия моя Хамхоева. Я поэтому просто спрашивала. Новший 95 киса, когда будет видео на канале? Ну, а так, в принципе, например, мой, ну, стеснительный какой, будь проще. Да уж, он стеснительный. Не знаете вы его. Вектор с канала скоро уйдет в армию, мы останемся мы без вектора. Да уж, это плохо. Да, Висхан Скромин, Анжелика Красавица и Брашку мимоходом видели. Да, его 2 раза поймала, когда приезжал домой с Москвы и на кухне. Он попался. Шторку когда сжег еще. Так, наконец-то хоть у кого-то хватило смелости создать такой канал, как у нас, Алихан Хамхоев. Если честно, я первое время боялась, что меня начнут обсуждать, ну, именно чисто ингуши. И как сказать, чтобы никого, в принципе, не обидеть. Было обидно, что нет никого из ингушей. Ну, поэтому и решилась, Алихан, не знаю. Но пока, по-моему, никто мне ничего не говорит, никто не осуждает. Ни родственники, ни друзья. Так, Лана, кулинарный влог, канал хороший, спасибо.
Так, Сабина Малина, по-моему, я правильно читаю? Просто я изучала немецкий, английский, у меня плохо. У вас хорошо получается, никого не слушайте, продолжайте так держать. Спасибо. Молодец, что решилась. Алихан Хамхоев, все хорошо, мне кажется, хоть кто-то должен рассказать про нашу республику другим, многим это интересно. Ну вот поэтому я, в принципе, и хотела рассказать и о традициях, и о обычаях, и что у нас происходит, и что, в принципе, у нас очень маленькая республика. И если честно, мне практически у нас очень мало чего есть и показать, но есть, конечно, есть и красивые места, и хорошие места, и надо показать. Просто я на данный момент не успеваю никуда поехать в большинстве случаев, потому что у меня сильно болела мама, вы в курсе. Но сейчас ей лучше, я уже могу ее оставить с Брашкой и куда-то поехать, пойти. Хотя на него и кошку нельзя оставить, по большому счету. Вот так вот. Ну, незачем меня упрекать. В принципе, вы знаете, у нас все-таки ингушский менталитет немного сложнее, чем даже чеченский. И много чего приходится как-то себя сдерживать. Если Чечня, Алихан, ты прав, меня многие благодарят за то, что показывают Чечню, и люди увидели ее с другой стороны. Ладно, кулинарный улог, дай Аллах вам здоровья. Дай Аллах здоровья маме. Спасибо большое. Так, Играшка, кто все-таки Кадзоев подписал, что прям не ко мне, а к тебе обращается через меня? Агучвалю. Муса? А, так, Авайлами Дахилки. Аллах Бакахиль, очень красивая, хорошая. Машаллах, спасибо. Но я собиралась, мы собирались, если честно, вместе со своими заловками в то воскресенье поехать. Они меня приглашали поехать в горы и отдохнуть немножко, и показать красоты наших гор, и показать наши башни. Но почему-то, я не знаю, у них, наверное, не сложилось, они мне не позвонили. Они сказали, созвонятся, мы поедем. Но я их предупреждала, что 13-го у меня не получится, значит, у них не получилось то воскресенье. Но как-то я с ними не связывалась, не спрашивала, почему мы не поехали. Очень бы хотелось поехать, пока стоит погода хорошая. Если честно, я уже живу сколько получается, с 3 лет, если 50 лет живу практически в Ингушетии, но не была ни разу, ну, на свадьбе была, а так, чтобы спокойно пойти посидеть где-то в горах, посмотреть, не была. Вы меня засмеете, не была. Может быть, как-нибудь, когда мальчики приедут, ну, летом, когда все вместе соберемся, с ними поедем. Вообще, по идее, никуда ни сама, ни детей отдыхать-то не отправляла. Так, Светлана Михайловна, а за что вас осуждать, либо наоборот показываете, рассказываете о республике, о традициях, о людях? У многих русских людей неправильное представление о людях, о жизни кавказцев. Ну, в этом вы правы, в действительности. Почему у вас голос грубее стал? Не знаю, что я хрипла. Простите. Так, на самом деле, по обычаю зять не должен видеться с тещей. Да, практически не видится. Покажите в одном из роликов старые фотографии своих родителей, родственников, их жизнь, культуру. У нас в Кыргызстане есть ингуши и другие кавказские народы. Их Сталин в Среднюю Азию как животных депортировал, да. Я ингушка, я и сама за 44 года только этим летом там была. Это было что-то, я даже плакала впервые увидев ту красоту. Вот это самая лучшая традиция. Это очень хороший обычай. Какой хороший закон. Да, в принципе, кто бы об этом не говорил, почему-то всем этот закон нравится. Чтобы не видеться с тещей. Видите, насколько мы, тещи, все-таки нас не любят, наши зятья. Просто не знаю почему. Ай.
Между прочим, моя мама тоже депортирована была. Ну, она была маленькой, но очень интересно рассказывает, как их высылали, как это все происходило. Так, если ты муж Калихан, это закон всем по нраву, да, да. Так, Иркисница, Франция, Николай, что за ответ и вопрос? Теще расскажу уже твои. Алихан Хамхоев, это не значит, что не любит, просто кому-то лучше, если друг друга не видеть. Но, знаете, по идее, по-моему, тещи не очень-то желают видеть своих детей. Лучше детей держать на расстоянии. Да, в принципе, о чем с ними можно и говорить, я не знаю. По-моему, это очень правильный закон, что тещу не видят, что зятя не видят. Правильный и красивый закон. Все-таки сделал у нас не отнимешь, и это правильно. Хотя сейчас и хотят это все убрать, но лучше пусть будет. Так, Николай, любят. Любовь зависит от расстояния. Чем больше расстояние, тем крепче любовь. Да. Так, Алихан Хамхоев, конечно, всегда какие-то разногласия по этому поводу бывают. Так, ладно, кулинарный блог. Зато тещи очень любят хороших детей. Вы знаете, не то, что там любят, просто у нас, в принципе, я заметила, действительно, все тещи очень уважают своих детей. Фариза Ильянова, ассаламу алейкум, Лейла, приятно вас видеть. Валейкум ассалам, спасибо. А мне тоже приятно читать и знать, что вы у меня на связи. Так, Чечня, Дойчланд, нам бы эту традицию. Но у нас, если честно, мне очень много, ну да, практически все наши традиции нравятся. Да, добрый вечер, Магомин. Добрый вечер, Маремушка, это моя, как сказать вам, подруга пишет. Так, Лянова говорит, повезет твоей невестке, навчи. 95, поэтому любят, что никогда не видели. Может быть. Не знаю, Лиана, повезет ли невестке. У меня со мной невестка практически 2 месяца только пожила и ушла. Не понравилось ей. У меня все-таки я, значит, не такая хорошая, как вы думаете. Так, если это ингушка. Один чеченец в больнице, ну, врач, узнав, что я ингушка, спросил меня, у вас точно зять никогда не видит зятя? Зять, ну, теща, наверное, неправильно написала. Я говорю, да, это так. Тогда я готов, говорит врач, из-за этого одного закона жениться на ингушке. Да уж. Не, а я думала, между прочим, что и у чеченцев не видится. Я только сегодня вот по вашим комментариям поняла, что у чеченцев видится все-таки зять с тещей, да? Я как-то даже и не вникала в это. Значит, только это наш закон, чисто ингушский. Да. Да, видится. Я действительно только сегодня об этом узнала. Я думала, в этом плане мы одинаковые. Так, существует ли в Ингушетии браки между родственниками, двоюродными братьями и сестрами? Нет, ни в коем случае. Между двоюродными братьями и сестрами нет. Ну, такая дальняя родня, конечно, да. Ой, Мария, я не похорошела. Так, это подруга моя пишет, мы вместе работали. Приятно тебя наблюдать после молодежного. Ты похорошела. Скажи, что я поправилась, а не похорошела. Лучше бы не виделись. Да уж. Чеченским зятьям все-таки теща, я вижу, перебежала дорогу. Вот на чеченском я знаю, как будет жена. Очень правильно называется. Как на ингушском. На ингушском сесок. На чеченском понятно как, да?
Саид Рамазан, Сейдик Хайл, Сейдик Хайл. Понятно, спасибо. Да, Мадина Лила, Сейдик Хайл, канал у вас интересный, нужный. Я для себя много чего полезного беру у вас. Потихоньку канал будет расширяться, мы с вами. А моего сына тоже зовут Ибрагим. Спасибо, Мадина. И Ибрагим дал я Улыха, чтобы у всех все дети радовали настолько. Ну, я надеюсь, что будет расширяться канал. Что там? Где ты написал? Вот. Нет, я по-моему. Это я от себя говорю. А, Я ее сыну говорю. Так, удачи тебе и здоровья, Маремушка пишет. Всем твоим близким, родным. Надо как-нибудь встретиться, посидеть в кафе или ресторане. Я об этом думала, Маремушка. Спасибо твоим тоже родным всем здоровья. Как мама у тебя. Слушай, мы, между прочим, с тобой что-то не переписывались долго. Так, привет вам из Дагестана. Вам тоже привет. Саид Рамазан, вы очень приятный человек. Желаю удачи, спасибо. Так, Шторм 06. Я тоже думаю, что у чеченцев не принято общаться с тещей. Ну да, я думаю, действительно у нас закон одинаковый. И осет ингушка. Вообще это некрасиво, если зятя видят родители. Но мы с детства приучены, поэтому и для меня дико, что зять видится с родителями жены. Так, Лина, ассаламу алейкум, Лила. Мне нравится твой канал. Считаю, что все кавказские, да, что-то не дописали, наверное, валейкум ассалам. Доброй ночи. Наблюдала сегодня за тем, как вы топили масло. Спасибо, что делитесь. Спасибо вам тоже. Доброй ночи. Вы знаете, показываю все время то, что делаю, мне даже неудобно. Ну, в смысле, что только все время в хозяйстве, в хозяйстве. Так, Галина Т. Лила, салам. Не сплю, чтобы участвовать в канале. Спасибо, Галя. Я тоже стараюсь смотреть ваш влог. Вы тоже очень интересно, Галя, готовите. Так, невестка может разговаривать со свекром. Может, разговаривать может. Просто невеста первый день-два не разговаривает со свекром, пока он не предложит ей заговорить с ним. Вот такой у нас закон. Сначала свекр должен предложить ей, чтобы она заговорила. Ну, для этого вот у нас есть такой обычай. Он просит, чтобы она принесла воды, ну, в стакане, в кружке, в чем-то, и просит, спрашивает у нее разрешение, можно ли я выпью воду. Ну, тогда уже сноха говорит, что можно. И вот с этого момента она разговаривает со свекром, но сидеть при свекре она не имеет права. Да, это называется развязывание языка. Мне нравятся наряды ингушских невест. Ну, вы знаете, у нас девочки сейчас стали выходить в европейских платьях. Мне это очень не нравится, если честно. Алихан Хамхуевлева, предлагаю рассказать всем традицию с первого дня после свадьбы. После свадьбы. Ну, какие у нас традиции после свадьбы, с первого дня. Но раньше, опять не первый день после свадьбы. Ну, первый день после свадьбы бывают гости. Невеста обслуживает всех, кто приходит. По идее, невеста не то, что со свекром, она не разговаривает ни с каким мужчиной, пока ей не предложат заговорить с ней, пока в действительности каждый из мужчин не предложит воду. Ну, за то, что она заговорила, ей и денежку дают, что свекр дает, что парни дают, друзья этих, жениха, друзья жениха, родственники, все парни, которые вот и долго-долго издеваются, если честно, некоторые над невестой. Она не соглашается отвечать, они не дают ей деньги. Ну, это бывает даже вот очень, знаете, весело иногда очень проходит. Вот, например, у меня, когда вот сын женился, мой племянник сестры, сын,
дал невесте в руку вазу с фруктами и долго заставлял ее держать. Утро первого дня — это подмести улицу. Джабраил, это уже не актуально. Сейчас улицу ни одна невеста не метет. Алихан Хамхоев, я что подумала, ведь это хороший бизнес для невест. Постояла немного, уже заработала много денег. Да, в принципе. Ой, нет, не проверяют. Сейчас лучше позднее развязать язык. Да, мы иногда говорим, лучше бы заплатить, чтобы ты не развязывал этот язык. Тоже шутят вот так вот. Раньше, да, раньше у невесты начиналось все, ну вот в мои времена, с того, что первое, что делается, это, конечно, подметается двор и на улице подметается, ну, перед двором, перед воротами. Нашу улицу полмесяца подметать, так что непрактично. Иди, Ибрагим. Ну вот мы тебя и заставим подметать полмесяца. Раньше это было, да, в действительности было. Надо утром рано, утром вставать, часов 5-6. В Туркменистане у моей тети... Нет, у нас этого нету. Так, Ляна Волгоград. Хочу закон, чтобы свекровь, то есть я никогда не встречалась с невесткой. Ты знаешь, Лианка, как понравится этот закон невестке, если бы ты знала. Нынешние невестки не хотят жить с родителями. У нас вообще, знаете, какая идет поговорка? Я вот сейчас, наверное, на весь мир об этом скажу. Когда сватается парень к невесте, ну, я не знаю, это, скорее всего, приколы, ради прикола говорится. Девушка спрашивает, а у вас есть старая мебель? И вы, может, и не поняли, может, поняли, в чем заключается старая мебель. Родители мужа, вот и есть старая мебель. Если есть старая мебель, то некоторые девушки не соглашаются выходить замуж. Вот, чтобы женить сына, надо скорее, надо, в принципе, скорее всего, откинуть коньки. Вот так вот. Хотят сразу жить без родителей. А куда бедным родителям деваться, я не знаю уже. Ну, таких у нас, конечно, мало. Хороших все-таки больше и невесток, и сыновей. Ну, а плохие у всех есть. Ну, об обычаях. Вот действительно надо было подмести, надо было рано утром уже быть в форме полностью, как будто бы ты и не ложилась. Это зависит от воспитания. Да, конечно, это все зависит от воспитания. И ложились поздно, и вставали рано. И не было таких условий, как сейчас, но все равно все успевали, все делали. Замечательно прошел эфир. Он еще не прошел. Эфир идет. Так. Перед эфиром, если честно, я долго думала, делать или не делать. Настроение было не ахти. Но все-таки решила. Тем более я сделала оповещение. Раньше по воду водили невесту. Сейчас этот закон отменили. Он мне нравился, если честно. Собирались молодежь, родня. Нет, за границей я не была, когда мы выезжали за границу, что понравилось. Не была я за границей, друзья, никогда. Единственное, была в Москве, в Костроме и в Кургане. И в Сочи была один раз. И все, больше. Ну, Грозный, Нальчик, близлежащие республики, конечно, я бывала. За границей не была. Очень бы хотелось поехать во Францию и в Турцию.
Ну да, я поэтому и не ответила. Приглашаю к нам в Калифорнию. С удовольствием бы приехала. И правильно, зачем за границу наши горы всего прекраснее. Да, если бы я б хотя бы видела эти горы нормально. Так, хорошо, я не знала. Хоть сейчас в США не очень спокойно. Да, в принципе, и в Америке хотелось бы, конечно, побывать. Но это, в принципе, все, что я говорю, это неосуществимые для меня мечты. Ну ничего, мне и здесь нравится, лишь бы были здоровы. Хамхоя вы, а откуда вы вообще родом? Пышки, калмыцкий чай, галоши ровно, чтобы стояли. А молодые сами не станут старыми через несколько лет. Но об этом не задумываешься, когда молодой. Кажется, всегда такой будешь. Лена, расскажите, как у вас карантин прошел в республике? Вы знаете, практически такого строгого карантина, как в других местах, у нас так и не было. Лена ведь приглашают. Ну, приглашают, можно поехать, подумаем. Всем приятного общения, спокойной ночи, Сабина Малина. Ну, как-то маски одевали, но опять-таки не так уж строго-строго, чтобы. Добрый вечер, очень хорошо говорить на русском языке, очень приятная женщина. Спасибо, Жанна Бацуева. Спасибо. Маски одевались, но так, знаете, вот именно чтобы там в аптеку зайти или вот в госучреждение было строго. А так практически мы и маски не носили, но воздерживались от свадеб, и на похороны не все ходили, закрыли мечети. Все это происходило, да, конечно. А так вот ну, мне очень строго-настрого сын запретил лишний раз выходить. Я не ходила даже на свадьбы, когда и разрешалось, по идее. Сикажева. Ага. И когда даже на похороны не разрешал, но давно в Америке. Но все равно и на похороны приходилось, конечно, ходить. А так вот за весь карантин я несколько раз поехала на рынок. На рынке никто ни маски не носил, ни перчатки не носил. Все было, как будто бы у нас и не было карантина. Как такового ощущения карантина я и не получила. Единственное, что вот закрыты все вот эти вот кафешки, все такое. Я сама на этом прогорела. Ушла с работы за 2 недели до карантина. И буквально на второй, на третий день нашла себе помещение, открыла кафе, и через неделю карантин пришлось закрыть кафе, а после карантина мне что-то не захотелось выходить, вот сижу дома. Ну, а потом мама заболела, опять нельзя на работу. Вот как-то так. Так, Алихан Хамхоева домой на Кавказ не тянет. Что за кафе? Кафе молодежное. Нет, я работала в кафе молодежном, а потом я открыла кафе Альтиева, Альтиева было, да. Альтиева, ну, она у нас так, типа бургерная пиццерия, направление было более туда. Ну и европейскую кухню, ингушскую кухню я более начала понемножечку развивать, пошли клиенты, но пришлось закрыть. Чуть-чуть вложилась, конечно, прогорела на этом. Ну, значит, не судьба. Еще как тянет на работу, сами понимаете, думаю, в следующем году. Так, если в следующем году я еще буду блогером, и вы приедете, я надеюсь, мы встретимся с вами. Люди добрые, пролайкайте. Пролайкать, что ли, ты просишь? Не до конца написала, Лянка. Пролайкайте, не забывайте. Спасибо, Ляна. Это мои подружки меня поддерживают.
Европейская кухня хороша, если найти правильные ингредиенты. Да любая кухня хороша, если вкусно готовить. Ну, в ингредиентах у нас проблемы нет. И сейчас и на рынках, и в магазинах есть все, да, вплоть до экзотических продуктов. Да, конечно, может быть, встретимся. Расскажу про жизнь в Америке. Тут не так уж солнечно, как везде говорят. Да, в принципе, там и так известно, что там не очень-то гладко все. Куда нас только жизнь забрасывает, да, в Америке, во Франции, в Германии, в Бельгии, ингуши. Я как-то раньше не хотела, вообще была против того, чтобы уезжать куда-то, но через какое-то время поняла, что все-таки нужно было уехать. Мы в Польше. Джабраил Индиев ждем. Это мой сын Алихан вам говорит, что мы ждем. Джабраил Индиев в комментариях. Это мой второй сын, который сейчас работает в Москве. Горячая плита. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Тоже алейкум ассалам. Так, Рабия Юсуповна. Что написала на английском Рабия Юсуповна? Салам алейкум. Ну да, я как-то не вникла. Как дела? Ничего, нормально. Как у вас? Ибрагим Индиев тоже ждет, да? Так что не анвещик хижбирш. Алихан Албаков, ой, Хамхоев, получается, дядя, да, же, да, дядя. Да, дядя. Вот 2 моих сына ждут дядю в гости. Арина очень тянет на родину, но ради будущего детей приходится жить за пределами. Да, ради детей много чего мы меняем, образ жизни, мысли, все. Так, салам алейкум, всем салам и добрый вечер, кто в чате. Вам тоже салам алейкум. Я с Ингушка никогда в жизни не покину Ингушетию, если только не придется Сейкар Хамдадж. Если честно, вот несколько раз я, когда еще выходила замуж, была не по своей воле, как сказать. Раньше, помните, в наши времена, кто вот моего возраста, ездили на заработки в другие регионы. Ну, да, другие. И приходилось бывать там по полгода, по 9 месяцев. У меня ужасная ностальгия была, мне очень хотелось домой. Я плакала, ревела. Очень так. Салам, Маша. Добрый вечер, кто в чате, я уже читала. Так, это точно ради детей. Что там за звуки поцелуев? Это он кота целует. Успокойся. Кот старый, лет ему 7, по-моему, да? Уже, ой, представляете, даже 9. Они его так любят, что особенно он его так любит. Так, как дела у дочек? Аишки давно не было. Да, и Аишки сколько? 2 недели, по-моему, уже не было. Нет, ты приехал сколько? Неделю. Недавно. Аишка же была, когда Ибрашка приезжала. Так-то они не так быстро приезжают. Покажите кота. Ну, давай этого кота ко мне. Он некрасивый, сразу говорю, и старый. Почему он некрасивый? Почему? Ой, ну вот наш кот. Дефилировать не хочет. Да? Моська, ну сядь. Все. Кот Моська. Так, ну все. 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 А он сейчас ляжет. Вот так вот. Мешает?
Легся. Так, о, какой милашка. Красивый, красавец. Моська твой красавец все-таки. Красавец. Действительно, Моську любят все. Да, и он у нас, по-моему, который кот по родословной? 4-й, по-моему, идет. Иврашка, теперь твой выход. Давай за Моськой. Так и пишут. Ну ничего, я тебя все равно подловлю. Так, Маша, Иша. Не в мою вахту. Да, твой выход. Да. Ну, Аишка, ну, на свадьбе, наверное, будет она. Мы увидимся. У меня тоже кот рыжий, наглая морда, люблю его очень. У нас тоже как-то был рыжий котенок, который за Ебрашкой. Это тот, что посуду убрал? Да, это тот, что посуду убрал. Красавица, люблю сама, люблю кошек, 3 в доме кошек живут. В одно время у нас, по-моему, 7 кошек было в доме. 8 даже, представляете? А сейчас во дворе штук 10, которые сейчас перепелят моих таскают. И этот желтенький котенок бегал за ним, как собачка. В то время у нас были овцы, козы, и он их пас. И этот котенок вот всегда бегал, как будто бы вот щенок за ним, и за этими баранами гнался. И у нас как раз была свадьба. Елизавета Кельгова, Ибрашка, не поддавайся. И мы поехали в свадьбу к племяннику, и несколько дней нас не было дома, и как-то мы не сообразили этого котенка или забрать, или что-то, ну не знаю, он пропал он у нас. Короче, оказывается, его соседские пацаны куда-то забрали. Если бы вы видели, как плакал этот Ибрашка, взахлеб, даже ночью просыпаясь, я даже думала, что с ним что-то произойдет, но мы так и не нашли этого котенка. Кот получил свою минуту славы, да. Я же говорю, оставьте пацана, я бы тоже плакала. Еще как плакал, в действительности. Делится младшего. Ход. Чечня, да, Дересхо. Перепелята жухшадикхани. Вот коты. Главное, вот, ну вот кидают все, как будто бы здесь у меня приют кошачий. Уже столько набралось во дворе. Я уже стала, если честно, не перестала им наливать молоко. Как только они слышат, что я за ведро взялась, все котята, которые во дворе, кошки, своя и не свои, уже сидят, ждут. С ним, по-моему, была кошка, которая со мной в сарае ходила и ждала меня. Еще один был с ним. Ну, Моська и еще один кот в прошлом году был. Только я возьмусь за ведро железное, они уже знали, что я иду доить корову. Заходили со мной в сарай, ждали, пока я подаю, и меня же провожали обратно, чтобы я им налила молоко. Посмотрела почти все ваши влоги, вы такая спокойная, уравновешенная, этими притягиваете. Вы настоящий борец, сильная и слабая одновременно женщина. Уважение, спасибо. Ну, кот старый уже, наверное, уже и прогонять нету сил. Да, кот, я думала 7 лет, и Брашка говорит, ему уже 9 лет. Кот старый уже, у ни одного зуба даже нет во рту. Так, не отказывайте, пожалуйста, если есть возможность, подкармливайте их. Да вот дело в том, что их подкармливая, они у меня собрались, их столько во дворе. В принципе, им не откажешь. Так, Лена, работаю поваром. Вот и ко мне на работу все подбрасывают кошек. Да, обычно у кафе тоже выкидывают их, где им можно будет поесть. Походим. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам.
Так, ну может закроем эфир? Закончим? Как вы думаете, друзья? Есть еще что можете спросить? Так, моему коту 11, мне кажется, что я перенесла бы, если кто-то сказал бы, что он старый. Ну, по идее, я тоже кошек люблю, но уже по ерунде, их не подбрасывают, они сами идут на запах. Кафе-Ясовский кирпичный завод нужен, кирпич, обращайтесь. Так, Алина Талиева, до завтра, всем здоровья, мира, добра. У нас уже поздно. Спасибо, Галя. Не знаю, подбрасывают они или на запах к нам идут, но их сейчас собралось где-то, по-моему, 7 или 8. Два-три больших, 2-3 больших кошки и то ли 3, то ли 4 котенка. И главное, один котенок всегда, как только ну, оставят у меня открытая дверь в котельне, где стоят перепелята, сидит прямо у перепелят возле клетки, ждет, пока одна из них да выйдет. Иногда почти литр молока я им наливаю, мне не хватает. У нас еще моська гостеприимный, никого не, единственный один кот, которого он гоняет. Алихан Хамхоев, у нас сейчас 12:25. Вы сейчас идете спать, а мне работать. Изира легко и просто. Левушка, добрый вечер. Добрый вечер, Изира. 12:25 дня, что ли, у них в Америке? Да, часовые пояса. Да? Ух ты. Это, наверное, у вас был перерыв на обед, получается. Ну, хорошей вам работы. Не пропадайте, Алихан Хамхоев. Вы у меня в подписках, значит, но никогда ничего мне не писали. Моська, закроем эфир. Все замолчали. Хотя 39 человек. Так, нет, сегодня просто в шиномонтажную надо было бы поехать, вот я не успела утром на работу. А если не секрет, кем работаете? Так, всем пока, пока. Лила наша, Алихан Хамхоев, менеджер банки. Ух ты. Как говорится, Алихан Хамхоев, мы едем к вам действительно. Если менеджер банки. Хорошо. Так, ну давай, уходи. Разлегся на столе. Михаил, спокойной ночи. Спасибо за эфир. Спасибо вам тоже. Спокойной ночи. Ну все, наверное, девочки, потихонечку. Девочки, мальчики. Будем прощаться. Мне было очень интересно с вами. Спасибо за подписки, спасибо за поддержку. Кошки сегодня до звезды час, да. Женщина, да, и вам здоровья, счастья, спасибо. Свои связи везде нужны, не прогадаете, не говорите. Добрый вечер, вы откуда? Хасан. Я с Ингушетии, из Кантышева.
Так, Чечня, Дойчлен, Бестиаков, Пасари, доброй ночи, завтра в школу, в садик, надо, удачи всем, спасибо, вам тоже всем. Алихан Хамхоев, удачи с каналом, спасибо. Я думаю, вы будете меня поддерживать. Так, удачи тебе, спасибо. Хорошо. Так. Чечня, Дойчланд. Тоже пока. Доброй ночи, хороший был эфир, спасибо. Удачи вам, ладно, кулинарный влог, спасибо. Вам тоже. Всем удачи, всем спокойной ночи, всем праведных снов. Когда следующий, ну не знаю, сделаем оповещение. У меня тут сейчас директор появился. Все эти вопросы он у меня делает, а то я не умела ничего делать. Тыкала везде пальцами, кое-как что-то делала. Но эти сейчас вопросы он взял на себя. Хотя когда ему неохота, ничего не заставишь его делать. Так, это мы час в эфире были, да? Час 08. Так, я вижу, вы суперчат включили. Будем деньги класть на каждом эфире. Что ты включил? Что включил? Суперчат? Нет. А? Там типа сообщение платное можно писать. Это как... Будем деньги кидать на каждом эфире. Нет, мы ничего не включили. Ты включил что-то, что ли? Да. Зачем? Ну, можно... Нужно официально представить директора зрителям. Что можно сделать? Объясняйся теперь. Вот представься и объясняйся. Представься. Как тебе объяснить? Твои подписчики могут тебе кидать деньги через этот чат. Хотя бы 20 или 10. Или... А кто тебя просил это делать? Просто включу. Не надо. Так. Порадовал нас эфиром. Хорошо, что так, друзья, о том, что он делал, я не знала, честно. Он вот заявляет, что я вижу, вы, собственно, так, будем деньги кидать на каждом эфире. Если, ну, в принципе, если они хотят, то могут кидать какие-то деньги, копейки, да, ну, 20-10 рублей, да, ты так говорил? Но этого не нужно делать. Что такого? Ну, не знаю, я не собиралась этого делать. И вообще не знаю, что это такое. Вам это помощь хоть какая-то для продвижения? Ну, может быть, помощь, но это получается, что я прошу, что чего-то все-таки некрасиво. Так, ну ты меня, знаешь, как-то хоть бы подготовил к этому. Ошарашил меня. И я действительно, друзья, в этих вот этих всех прибамбасах просто не разбираюсь, что он тут меня делал, что как я не знаю. Вы меня уж извините. Ну ладно, все, давай будем закрывать. Так, друзья, всем спокойной ночи. Спасибо всем, кто просматривал, кто комментировал, кто лайкает, кто подписан. Всем за участие, за красивые, за хорошие слова. Я вам всем благодарна. Еще раз большое спасибо.
Для меня большая поддержка. В действительности, конечно, хочется и канал продвинуть, и рассказать про Ингушетию или про ингушей, чтобы знали, потому что у нас очень маленький народ, очень маленькая нация, очень маленькая республика. И хочется, чтобы о нас тоже слышали все-таки. Так, спокойной ночи, сладких снов вам. Спасибо вам тоже, Али Арцханов. Спокойной ночи. И если что, советуете, что дальше, как дальше мне делать, правильно ли я веду свой блог в действительности, может быть, как-то что-то, я имею в виду, более обращаюсь сейчас именно к ингушам, чтобы знать, что мне рассказывать о нас, ну, в смысле, о нации. Только не подумайте, люди другой нации что-то плохое, просто я хочу узнать, чтобы лучше рассказать о нас, чтобы узнали нас побольше, получше. Я все равно не знаю, что такое суперчат шторм. И я не знаю, если честно. Так, канал будет сейчас быстро развиваться, не отписывайтесь. Но я надеюсь, что не будут отписываться. В принципе, для меня даже поддержка, если вы будете писать, что снимать, как снимать и что интересного. Али Арцханов, тебе идти вперед, советую с директором. Да уж, тут директор мне насоветует много чего, как я вижу. Перспективный мальчик получился. Так, мне все интересно знать о вашей нации. Очень люблю ваш народ. Спасибо. Ну, по ходу буду понемножечку рассказывать о нашей нации, о наших особенностях, о наших традициях. Все, давай закрывай. Если мальчик знает, дайте ему потворить, так сказать. Да, если за этим мальчиком не уследить, я вижу, он тут много чего натворит. Так, Хадижа, ассаламу алейкум, узнала вас от женщины с претензиями. Салам Машу из Чечни, спасибо. Алейкум ассалам. Но если в хорошем смысле, то можно. Да, Хадижа, женщина с претензиями, тоже меня продвинула немножко. Даже не немножко, а множко. Мои основные подписчики пошли в первое время от Хадижи, потом от Кисы. Но сейчас у меня тоже идет конкурс, в котором у меня пошли много подписчиков идут пока, но они не все останутся. Да, особенно за этим Ибрашкой нужен глаз да глаз. Не то, что глаз да глаз, а 2 глаза да 2 глаза, и то не уследишь. Не знаю, в кого он у нас такой пронырливый. Походу, Ибрашка собрал все плохие качества всех других детей. И недоволен еще. Недоволен. А сейчас поколение такое, я так считаю. Ну, может быть, и поколение. Может быть, не все и поколение виновато, а, мне кажется, 50/50. И мы виноваты в этом тоже. Соня Абакова, всем добрый вечер. Не наговаривай на Ибрашку. Это, походу, моя сноха подключилась. Да уж, на Ибрашку, Соня, наговоришь.
Может, маму он хороший парень, оставил его в покое. Да в маму у него ни капельки нету. Так, Хадиж, дневник Полины Жеребцовой. Советую вам просмотреть в Ютубе. Запомни, вообще-то в комментарии же останутся. И Брашка, если что-то, мы не верим. Ну, и Брашка говорит, если что-то, то мы не верим. Ну, то, что я о тебе говорю. А что там у нее, у Полины Жеребцовой? Ну, ладно, сама посмотрю, как будет время. Ну, вот видишь же, прочитал, сразу же и Брашки цены нету, да уж. Только зашел комментарий. И Брашки цены нету. Ну, вот отправим тебе его обратно, если ему цены нету. Не надоел тебе еще с раскиданными носками, да с огрызками яблок понакиданных у тебя по квартире? Джабраил, иди, копейки не стоит. Все, Ибрашка, пошло твое обсуждение. Держись. Копейки не стоит. Так, москвичи, что вы там делаете? Отправляй. А я сейчас, наверное, Ибрашку с бабушкой оставлю и сама в Москву приеду. Будете встречать. Я нагряну на вас сюрпризом. Так, милая милашка, ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Соня Албакова, у меня он носки разбрасывал. Это очень странно. Только не с бабушкой. Алихан Хамхоев, кому сказал? Мы попрощались, Алихан, но никак не расходимся. Кому сказал, оставьте пацана, только зашел, а вы все еще про него. Он парень, ему можно. Ой, Алихан, его и не надо защищать. Он знает, что ему можно. Можно или нельзя. Милая милашка, я успела в эфир. Да я уже вроде бы хотела закрыть, попрощаться. А у меня на работе разбрасывал. Носки разбрасывал. Все были такими в меньшей или большей степени. Ну, в принципе, да. Так, ассаламу алейкум из Ташкента, получается? Алейкум ассалам. Я в Ташкенте. Ну, в Узбекистане брат служил. Так. Сегодня оставили, так он столько дел отворил и шок. Да уж. Так. Приезжайте к нам в гости. Спасибо. Так, Соня Лака знала одного Алихана Хамхоева Сикажева из Кациевых. Так, Манижа Кахара. Ассаламу алейкум из Казани. Алейкум ассалам. Алихан Хамхоева. Может, случайно? Ну, в принципе, да. Шторку сжег случайно, конечно. Но, в принципе, этих случайностей у этого безалаберного парня много. Эти случайности просто так и наваливаются на него. Случайно ноги ломает, случайно ключицу ломает, случайно стулья ломает. Ну и остальное тоже случайно все. Случайности не случайно. Да. Хотя, по идее, скучно без него.
Так что бабушку никак не оставлять с ним. А вы знаете, что он у бабушки любимчик? Он такой, потому что бабушкин любимчик. Она постоянно за него стоит горой. Забременела, мне не скучно. Сказал бы скучно, я бы тебе его завтра отправила. Так, Малика Микаилова, доброй ночи, доброй ночи. А может, хватит про меня? А у тебя не спрашивают. Много чего готовят. Я хочу к вам в гости. Приезжайте, я буду рада. Обычно бывают такие, да, дело говорит. Так, Белорам. Бабушки все такие, все за внуками горою, да. Хватит пацана прилюдно унижать, ему ведь сейчас, наверное, неловко. Тебе неловко? Ну, ничего, будет знать. Может, исправиться немножко. А так, походу, ничего, он мальчик неплохой. Так, пацанти, молодежь, да? Читать? Молодец даже. Ну, я не умею на английском читать. Тебе многое. А? Тебе много А, лет много жизни. лет жизни, ага. Это кому сейчас? Потому что? Это кому сейчас? Это тебе пишут, по-моему. Ты у нас сегодня, как вы там говорите, в тренде, да? Сейчас звездный час. Да. Теперь твой звездный час. Ага, знаю я ваши хитрости. Ты его не сглазить, да уж его сглазишь. Так, милый, спасибо, доброй ночи, доброй ночи. Так, ну ладно, наверное, давай завершать, что ли, чат. Мама его не уезжает, она шутит все любя. Мы это все понимаем. Давай. Ну давай будем закрывать. Так, ну, друзья, спокойной ночи вам всем. Еще раз спасибо большое за поддержку, за хорошие слова. Вот так. София Ротару. Ой, я что-то давно вас не видела. Лева, какая вы хорошая хозяйка. В таком возрасте все успеваете. Спасибо. Вестяпл, Хейл, Вестяпл, Хейлшуна. Так, Лебрашка, кто тебя ждет? Это там, типа кошка, да? До свидания вам тоже, до свидания всем, друзья. Спокойной ночи. Если что, мы еще, если когда будем выходить в эфир, оповещение я сделаю. Вернее, сделает и Брашка уже. Так. С какого года? Я с 67-го года, мне 53 года. Вчера, расскажу, пока не закрыла, вчера такая история. Ладно, не скажу, что так много. Ну, спасибо за комплимент, Александр. Ждем новых видео, буду стараться. Вчера мне в 10 часов ночи звонит дочка и говорит, сделай мне 3 пакета галушек. Ну, она не успевает, ей нужно сдать в магазин, она не успевает.
Ну, я ее прослушала, обещала ей сделать эти галушки, я сама заснула. Ну, когда она мне звонила, я уже лежала. Я заснула, просыпаюсь пол-первого ночи, ну, смотрю телефон, а там сообщение от нее: "Мама, ты все-таки, ну, ты сделала?" И вопросительные знаки. Ну, София, София, Ротару, ну, я для вас немножко вот осталась в эфире, я только включилась, а вы закрываете. М, И встала, пошла я делать на ночь глядя э, эти галушки, и это масло перетапливать. Вы представляете, в какое время я это делала? Вчера, если честно. Уже был второй час ночи, когда я делала галушки и когда перетапливала масло. До 3 утра я все это сделала, легла где-то, ну, после того, как после утреннего намаза легла, заснула, немножко полежала, встала и практически целый день уже, не практически, я вообще больше целый день не отдыхала. Мама замечательных деток, вы хорошая мама, спасибо. А, ну и она приехала, ей нужны были срочные эти галушки, в действительности, она приехала за галушками в часов 4, по-моему, вечера сегодня. М, Ей нужны были галушки, ей нужны были перепелиные яйца. Она приехала вот за этими 2 видами, посидела со мной, ну, буквально несколько минут посидела со мной. А, И я ей сказала, что у меня стоят сорванные огурцы, 3 или 4 ведра было еще на второй день после смерти моей тети. Я нарвала их. И она их, ну, ей сказала, чтобы она их забрала. Короче, поговорив со мной немножко, забрала эти огурцы, поставила 2 коробочки с перепелиными яйцами на ступеньки и уехала. Так, мне интересно ваше хозяйство. Короче, все нравится у вас. Спасибо. Я уже думала, я уже надоем со своим хозяйством, потому что ничего кроме этого хозяйства я не выкладываю. И потом приходит сообщение от нее: "Мама, я забыла забрать перепелиные яйца, поставь их в холодильник и привези, когда будешь ехать". Ну, перед свадьбой все-таки мне надо поехать, сестре помочь ей. А она для нее будет делать для салатов, ну, на свадьбу все эти салаты, мясные блюда, все будет делать у себя дома и повезет к моей сестре. И занесешь мне, говорит, яйца. Я через какое-то время вспоминаю, что она и галушки-то не забрала. А потом я опять сообщение отправила: "Ты же и галушки нет". Ну, я ей до этого написала. У нас такая поговорка есть. Ну, не поговорка-то, ну, не знаю, такой, короче, м, мать умерла, у сына сын пошел за саваном для матери, короче. Ну, дословно такой перевод, я не знаю, как его так красиво перевести. А по дороге были танцы, и он загляделся на танцы и стоял там. И у нас вот такое вот, типа, пошел за саваном, а сам стоишь, смотришь танцы. М, И я ей сегодня пишу вот так вот: "Походу, у тебя так получилось. Приехала специально за галушками и за яйцами, а сама все это оставила, увезла только огурцы". Вот такой вот. И я, в принципе, вчера не спала, и она их не забрала. Ну, не получилось. Хотела она еще раз приехать забрать, но у нее не получилось. Просто у нее заказ был в магазин, не хотела она его отпускать, этот заказ. Но заказ был большой, и она не успела. Она меня попросила сделать хотя бы эти галушки. Вот такая вот история вчера у меня ночью была. Долгое прощание у вас, так много историй, наверное, интересных. Ну да. У меня всегда так, я прощаюсь раз 5, наверное, за эфир. Так, мама замечательных детей. А сколько у вас деток? У меня 5 детей. 2 дочки и 3 сына. Вас не жалко, вам же отдохнуть. Да ничего, в принципе, я с вами отдыхаю, если честно, общаюсь с вами. Я отдыхаю, что так, в прямом эфире, что читая ваши комментарии. Потому что в действительности у меня вот за все время, что я а, веду влог, у меня было так, вот, ну, более-менее неприятных только вот 2 этих сообщения. И то так, сильно меня не затронувших, если честно.
А так все люди доброжелательные, мне с вами интересно, и я отдыхаю с вами. Так, ну ладно, друзья, будем сейчас действительно прощаться. Может быть, завтра или послезавтра снова выйду в эфир и что-нибудь интересное расскажу. А вы так еще подумайте, о чем бы меня спросить, о чем бы я могла вам рассказать, и что было бы вам интересно. Ну, всем спокойной ночи, мистер Алхелшин. Всем праведных снов и здоровья.